В Магасе прошло совещание Кабинета министров под председательством Владимира Сластенина. В начале совещания премьер озвучил, что исполняющий обязанности министра финансов Тамерлан Вошегуров назначен на должность заместителя председателя правительства Ингушетии указом главы республики Махмуда Али Калиматова. В рамках еженедельной повестки обсудили подготовку к проведению в Ингушетии всероссийской акции «Единство памяти. Сила в подвиге», торжественных мероприятий, посвященных 80-летию победы в Великой Отечественной войне и обеспечение бесперебойной подачи коммунальных ресурсов в период майских праздников. Владимир Сластенин поручил всем ответственным обратить особое внимание к вопросам подготовки к праздникам. 9 мая – это особая дата в календаре. Важно, чтобы Ингушетия достойно встретила годовщину Победы. Ежегодно 21 апреля в России празднуется День местного самоуправления. С праздником работников и ветеранов муниципальной службы поздравил глава Ингушетии Махмуд Али Калиматов. Цитата. «В стране отмечают сегодня День местного самоуправления. Это важная структура государства, которая ближе всего к народу и решает ежедневные проблемы людей. Президент России Владимир Путин подчеркивает, что именно местное самоуправление определяет образ всей нашей большой страны. Считаю, что подход муниципальных властей к своей работе прежде всего должен быть неформальным. Надо болеть душой за каждого жителя своего населенного пункта, за благоустройство своих сел, городов и районов. Поздравляю всех работников и ветеранов муниципальной службы и их структурных подразделений, а также депутатов местных собраний с Днем местного самоуправления. Желаю всем профессиональных успехов и плодотворной работы на благо республики и России». В Ингушетии собрали очередную партию гумпомощи для участников СВО. Груз сопровождают представители ингушского отделения общероссийской организации «Ветераны боевых действий». Для них это уже 13-я миссия. Всего в Луганск отправляют порядка 2 тонн продуктов питания. Это сладости, вода, различные крупы, консервы, а также овощи и фрукты. С 24 по 28 апреля во Дворце спорта «Магас» имени Берда Ивлоева пройдет первенство России по греко-римской борьбе среди юниоров до 24 лет памяти Героя России Алихана Калиматова. В соревнованиях примут участие более 400 спортсменов, в том числе более 60 тренеров и 25 судей. Соревнования будут проводиться на 3 борцовских коврах в 10 весовых категориях. Первенство посетят почетные гости: президент Федерации спортивной борьбы России, олимпийские чемпионы, чемпионы мира и Европы. Соревнования являются отбором на чемпионат мира. В Ингушетии турнир проводится в 4-й раз. Стартовало рейтинговое голосование по выбору общественных территорий для благоустройства в 2025 году. Оно пройдет с 21 апреля по 12 июня в более чем 1,5 миллиона муниципальных образований. Жители могут принять участие и выбрать общественные территории, которые будут благоустроены в первую очередь. Голосование проводится на платформе загородсреда.ру. Его цель – сделать населенные пункты комфортнее и повысить индекс качества городской среды. Правительство России увеличило ежемесячный норматив затрат на социальную помощь для граждан, получающих льготные лекарства. Ранее соответствующий проект подготовило Министерство здравоохранения. В пояснительной записке к документу отмечалось, что увеличение размера индексации позволит регионам дополнительно закупать лекарства в 2025 году для россиян, имеющих право на обеспечение препаратами и медизделиями по рецептам, а также специализированными продуктами лечебного питания для детей-инвалидов. В 2024 году размер норматива был установлен на уровне 1211 рублей 30 копеек в месяц. Теперь показатель вырос на 115 рублей 10 копеек до 1326 рублей 40 копеек. Майские праздники в этом году продлятся 8 дней. По трудовому законодательству нерабочие праздничные дни в мае – это 1 и 9 число. Правительством России принято решение о переносе выходного дня с субботы 4 января на пятницу 2 мая, а воскресенье 23 февраля на четверг 8 мая. Однако региональным законодательством могут быть установлены в отдельных субъектах Федерации дополнительные нерабочие праздничные дни, помимо общероссийских.